Ого, ребята, с вами, как всегда, Ярослав. Сегодня мы будем проверять приложение Некрофоник. Это, если честно, такая вот адское приложение, довольно-таки с духами общаться. Так, подождите. Вот так вот. Но я с ним... Так, на часах у нас 18:04, короче. С папиного телефона. Ну, давайте проверим. Ой, что-то, ребят, так. Включаю. На движке Unity, если честно, эта игра. Свет включил, потому что что? Вон Unity. Вот. Так, включаем вибрацию только. Всё. Меня кто-нибудь слышит? Ответьте. Ну. Сколько вас? Сколько вас? 2. Слышал. Как тебя зовут? Мигу? Мигу? Продолжи, пожалуйста, счет. Продолжи, пожалуйста, счет. 1, 2, 3. Ну, реально ответили 3. Бог. Что-то, ребята, страшно. Как тебя зовут? Кирилл? Общут или Кирилл как-то там? Сколько вас? О, уже 3. Я слышал. Чё? Это... Где ты сейчас находишься? С тобой? Ничего не расслышал. Ты рядом со мной находишься? Миша? Ребята. Ребята! Духи разговаривают. Откуда? Ребята! Если хотите, я могу как-нибудь вызов духов записать. Если, конечно, у меня дел не будет много. Ну, таких пацановских и нормальных дел. Продолжи, пожалуйста, счет. 1, 2, 3. Они сказали реально 3. Вы говорите по-английски или по-русски? Вы говорите по-русски или по-английски? Что-то, ребята, они как-то странно нам на мои вопросы отвечают. Они сказали нет. То есть не отвечаю. Странно. Нет, я слышал только что. А если включить эхо, то вот это вот тон. А если выйти ноус, то как-то вот так вот. Сколько вас? По-моему, 2 сказали. 3? Да. Ребята, что-то я не понимаю, что происходит. Может, заканчивать уже? Ребята, я слышал только что сзади меня какие-то шаги. Да ну нафиг, ребята, отключаемся. Уже 18:09. Да ну нафиг, ребята, надо удалять приложение. Стучатся, ребята, в мою дверь. Удаляем приложение нахер.
Ребята, короче, я удалил приложение. Так, подождите. Ребята, короче, сейчас пока вот я вырубал приложение, удалял, вот, я папе дал телефон. Вот в моей комнате сейчас только что были шаги и какие-то звуки постукивания. Ну вот, в общем, ребята, продолжу историю. Сейчас были только что стуки. Вы представляете? И самое страшное тут было, вот тут вот эта шторка шевелилась. Тут реально что-то было. Я вам это не хотел показывать, что если вы очень психопаты такие, то у вас психика может нарушиться. Так что, ребята, не надо такое показывать. И моя кошка только что вот так вот делала. То есть видела призраков. И я, значит, оборачиваю штору, и смотрите, вот так вот. И тут никого нету. Ребята, вы этого не видели, потому что там темно. Но я видел, там кто-то за окном пробежал только что. Это приложение ЭГФ, ребята. Ребята, я не шучу, там за окном только что кто-то пробежал. Какой-то, в общем-то, темный силуэт. В общем-то, вот мой YouTube. Как вы видите, Гаррис Мод. Апокалипсис зомби. Ребята, там реально за окном только что. Ребята, вы слышали, шаги только что были? Прямо сзади меня. Я не шучу, только что были. Это не мои. Мои тихие. Короче, ребята, всем удачи, всем пока. Вот такое вот видео.